Всем добрый день, у микрофона Алексей Венедиктов. У нас тут этот повальный мор образовался. У нас приболел Сережа Бунтман, поэтому я сегодня буду с вами один. Хотя не один, но один. Хотя это будет персонально ваш. И, собственно говоря, меня тут спрашивали, были ли вы на послании президента. Приглашение было получено, но я ровно потому и не пошел, потому что чихал и кашлял. Все это было громко. И, как потом выяснилось, у нас президент тоже там кашлял. Получилось бы, что я его передразнивал. Это как-то вот было бы, наверное, неправильно. Ну и тут же вспомнился старый советский анекдот. Идет 18-й съезд партии, 1939 год, и во время доклада товарища Сталина кто-то чихнул. Я вот как раз, когда я собирался не идти на послание, я вспомнил этот анекдот. И, соответственно, товарищ Сталин прерывает чтение отчетного доклада, говорит, кто чихнул? Ну, понятно, в зале тишина. Я спрашиваю, кто чихнул? В зале опять тишина. Последний раз спрашиваю, чихнул кто? В зале тишина. Сталин поворачивается к президенту и говорит, Лаврентий Павлович, товарищ Берия, выведите пятый ряд и расстреляйте во дворе. Ну, выводит пятый ряд, Сталин говорит, кто чихнул? Ну, весь зал уже молчит. Я последний раз спрашиваю, кто чихнул? Все молчат. Лаврентий Павлович, товарищ Берия, выйдите седьмой ряд и расстреляйте во дворе. Ну, выводит. Ну, Сталин багровый говорит, кто чихнул, я спрашиваю. Встает там в 21-м ряду какой-то человек там из Липецкой области. Говорит, это я, товарищ Сталин. Будьте здоровы, товарищ. Вот я решил, что так не будет. Поэтому, если что, извините ради бога, если я буду чихать и кашлять, и вас зачихивать. Маленькая реплика по поводу омской истории, где сегодня перепуганное в усмерть, видимо, как мне кажется, Министерство культуры Омска заявило о том, что никто не запрещал Иисус Христос суперстал, продали мало билетов, и они вот сняли это. Знаете, что я сделал? Я сейчас зашел на сайт кинотеатра «Октябрь», который вот здесь у нас самый крупнейший, ну, один из крупнейших кинотеатров в Москве. Сегодня на 3 сеансах идут панфиловцы, 28 панфиловцев. Знаете, сколько билетов продано? Значит, на 702 места, на 3 сеанса 234, 234, 234 продано 14 билетов. То есть на сеанс 17:20 продано 10, на 19:54, на 22 0 билетов. Снимать будем? Нет, не будем. Я противник того, чтобы таким образом снимали. И надо сходить посмотреть кино. А то мы все любим обсуждать, но сами не смотрим. Но это не аргумент. Тогда, уважаемое Министерство культуры Омска, я думаю, что врать не надо. Президенту тем более. Министру можете. Это безопасно, а президенту не надо. Но это так, сбоку, просто как чиновники выкручиваются и выдрючиваются, я бы сказал так. А я хочу сказать, что это сеансы сегодняшнего дня, суббота вечер, 3 вечерних сеанса. А теперь переходим, собственно, к вашим вопросам. Ну, у меня есть вопросы. Вот мне, кстати, тут пишут, а почему ведущий на вопросы 100 раз говорил, задавайте вопросы, да, не где вы выдрючиваетесь и выеживаетесь, а где вы хотите знать ответ от того ведущего, или мнение, или ответ, от которого хотите. Вы сами видите, у нас на сайте вопросы открыты, сколько там мусора. Но вот интересно, что Сергей Бунтман, болезный наш, который в Фейсбуке собирает вопросы, вот в Фейсбуке почему-то идут вопросы человеческие, правильные, хорошие, то есть которые создают элемент разговора. И вот Александр Пугач меня спрашивает, поясните, пожалуйста, свое предложение Трампу, мое предложение Трампу в Твиттере обменять Сирию на Украину. Ну, Александр, я вам очень благодарен за этот вопрос, потому что никакого, конечно, я предложения не делал. Я не могу поднимать табличку сарказм в Твиттере все время, но вопрос на самом деле содержательный. Я объясню, в каком смысле. Я знаю, еще раз, я знаю, да, что одна из моделей нашего поведения... кстати, по международную политику напомнил. Я хотел бы извиниться в эфире перед Александром Гурновым. Я сегодня должен был принимать участие в записи его первой программы «Правда», которая на НТВ выйдет в 20 часов. Завтра он стартует. Я и Мария Захарова, я должен был ей оппонировать, но в таком виде, потягивающим носом и втягивающим в себя все, что есть, я не смог. Поэтому вот извиняюсь, Саша, надеюсь, что Маша найдет оппонента, кроме меня. Вот. Так вот, международная политика. Значит, одна, Александр, вам отвечаю, Александр Пугачес, из Фейсбука, из страны Фейсбук. История заключается в том, что Россия может предложить западной коалиции.
Что Запад может предложить России, мы знаем с вами, да, прежде всего, как мы видим по санкциям, это технологии, это финансы. Да, кредиты. Вот что нам нужно от Запада. Также это огромные рынки сбыта для нашего газа и нефти. Они могут предложить деньги и технологии. Что мы можем предложить Западу? Соединенным Штатам Америки и коалиции. Это главный вопрос. Я вам скажу, что мы можем пушечное мясо. Мы можем предложить свою силу. Да, мы можем предложить, и мы предложили, это было в сентябре 2015 года, когда Путин был в Нью-Йорке, и он встречался там с Обамой. Вот, и потом он встречался там же с группой журналистов, среди которых был и я поэтому могу говорить про это. Мы предложили вот эту коалицию для борьбы с терроризмом. Мы предложили, то есть, наши пушки, наши самолеты, наша система наведения и в конечном итоге наши войска. В этом смысле. Не так напрямую, конечно, не солдатиков, но нашу силу. И в этом смысле, а что вы хотите? Вот представьте разговор. Трамп-Путин, давайте смоделируем. Сейчас про Трампа буду отдельно. Надежда Трампа какая, да? Вот и наша надежда, что Трамп будет более, как мне вчера сказал один из участников делегации переговоров Керри Лавров в Риме, говорит, республиканцы придут, они прагматичны. Окей, давайте представим себе прагматичного Трампа, который скажет, ну хорошо, говорит, что вы хотите? Мы хотим, чтобы вы не лезли на Украину. Западом. Украина – это наша зона влияния. Логично. С точки зрения России, логично. С точки зрения российского руководства, когда я говорю Россия, я говорю российское руководство, да, это логично. А что вы за это можете нам предложить, сказал бы прагматичный Трамп? Ну, союзничество в борьбе с терроризмом где? На Среднем и Ближнем Востоке. Правильно. А в чем будет это союзничество? Ну, мы туда пошлем самолеты, корабли. Так вы и там уже есть. В чем прагматика? Я думаю, что в ответ на это, если такой вот, да, то есть Украину сюда, Сирию-то, Трамп скажет, да забирайте и Украину, и Сирию. Вот если то, что я понимаю вокруг Трампа и от Трампа, если Трамп примет решение забирать свои войска с Ближнего Востока, мы-то там завязнем. Мы-то там завязнем. Так что Украина и Сирия могут быть в одном пакете. Понимаете, Александр? Это же я не от себя говорю. Это же не мои предложения. Кто я такой, чтобы делать предложение Трампу? У меня к Трампу только одно предложение. Дайте интервью. У меня других предложений к Трампу нет. Как к ним, ко всем одинаково. Понимаете, да? Поэтому суть в том, что мы ровно возвращаемся к идее. Это большая удача, как считается в Кремле. Удача такая, она среднепериодическая, что если к власти приходит в Америке Трамп, который в основном говорит о том, что Америка не имеет мировой миссии, должна там уходить в изоляцию, ну не впрямую, а так сокращать свое присутствие. Кстати, кто выводил войска? Обама выводил войска. Откуда выводил войска? Отовсюду. Из Ирака вывел, из Афганистана начал выводить, но потом там ломануло, да, и опять оставили. Но сократили резко. Кто выводил войска из Восточной Европы и вообще из Европы? Обама выводил войска. Ну, есть цифры, можно смотреть, зайдите, погуглите. Вот. Значит, Трамп может это продолжить. И тогда что? И тогда что? И тогда Россия, продолжаем, что мы все про Америку говорим, давайте говорить про нашу страну. В этой связи возникает вопрос Украины. Давайте посмотрим. Извините, ради бога, я предупреждал. Кто чихнул, да. Так вот, если мы видим сейчас те решения, которые принимает партия Трампа, республиканский конгресс, 30 ноября, 1 декабря, 2 декабря, вот последний уикенд, 3 дня, мы с точки зрения Кремля, это все плохие решения. Да? Выделение денег, по-моему, 4,3 миллиарда Украине помощи, включая военные. Имеется в виду модернизация, внимание, модернизация ВПК, запрет на Пентагон в бюджете на военное сотрудничество с Россией. Это закон, это федеральный бюджет. И, наконец, создание специального комитета по противодействию России. Это бюджет, это функции Конгресса. И этот бюджет поступит сейчас. Принимают его, внимание, республиканцы. Я вам приведу цифры. Палата представителей голосовала за вот этот комитет противодействия России. Значит, можно
можем сказать, что вот это они стараются, чтобы Обама подписал. Да, конечно, они стараются до 20 января, бюджет должен подписать Обама. Но голосование-то вот какое. Во-первых, Палата представителей республиканцев большинство. Да, они бы не смогли принять. Но голосование-то вот какое. 390 за, 30 против. 9-1. Поэтому все вот эти замечательные крики о Трампе, да, мне кажется, что они избыточно. Я настроен пессимистично в отношении между Россией и Соединенными Штатами Америки в администрации Трампа. Нет, может быть, первые там полгода, да, а потом нет. Во-вторых, я думаю, что в отношении Украины будет оказана ей большая поддержка. Например, Республиканский конгресс и комитеты, контролируемые, естественно, республиканцами, постоянно принимали разные решения о поставке дополнительной помощи Украине, о поддержке Украины, поднимали вопрос о летальном оружии, поставке. Обама говорил: нет, я не подпишу. Обама говорил: нет, я не подпишу. Ну, хорошо. Ну, не подписывай. Сейчас что будет говорить Трамп? Большой вопрос. Так что мой маленький твит, который, я знаю, вызвал такой, как-то неадекватную, я бы сказал, реакцию на Украине и части в России, заключался не в том, что я что-то предлагаю Трампу, а заключался в том, что я рассказал, как и положено, проинформировал читателей моего твиттера о той не позиции, это не заформленная позиция, о том направлении, в котором двигаются высшие должностные власти России в этом конфликте, в отношениях США, Сирию на Украину. В этом смысле теперь понятно? Думаю, что так не произойдет. Потому что, еще раз повторю, России нечего дать, кроме силы. Кроме силы, кроме оружия, кроме силы, кроме людей. И в этой связи, возвращаясь к старой теме и нашему спору с вами, Андрей мне пишет: 390 на 30, не 9-1, а 13-1. Спасибо большое, Андрей. Я в уме посчитал, видите, вы лучше. Так вот, я повторяю, настаивать, что Сирия может превратиться не в наш Афганистан, а в наш Вьетнам. Если вы внимательно посмотрите, как развивалось событие, как американцы втягивались в войну во Вьетнаме, вы увидите сначала легальное правительство Южного Вьетнама, достаточно тоже, между прочим, диктаторское и кровавое, обратилась за помощью. Как Асад к нам, так и вьетнамские руководители Южного Вьетнама к ним. Начали оказывать помощь логистическую, строили аэродромы, потом стали применять авиацию, потом подтянули военно-морские силы. У нас все сейчас есть. Дальше пошла наземная операция спецслужб. У нас это есть. Вы знаете о том, что было несколько сообщений, что погибли солдаты и офицеры спецслужб. Там идут. Ну, а дальше пришлось, извините меня, вводить наземные силы. Сначала было силы сопровождения, а потом наземные силы. Вот мне кажется, что это может стать нашим Вьетнамом, потому что если Трамп оттянет коалицию оттуда, да бог с ним. Вот смотрите, представьте себе на секунду, спасибо большое, представьте себе на секунду, что взяли Алеппо, ну вот возьмут Алеппо, и значит, сейчас приблизительно, если мне не изменяет память, где-то треть страны контролируется Асадом. Куда денутся те, кто борется с Асадом? Ну, взяли Алеппо, хорошо, взяли, дальше что? История же в этом. Прямо Алеппо — это вот, я не знаю, Берлин или Москва. Да нет, конечно. Или Москва в 41-м, или Берлин в 45-м. Да нет, конечно. Война будет продолжена, война будет продолжаться как гражданская война, безусловно, как гражданская война, так и союзники, которые поддерживают разные силы. У Асада замечательные союзники, у президента Асада. Это Иран, это Хезболла и это Россия. У оппонентов, да, мы имеем в виду коалиция из 67 стран во главе с США и Турцией. И еще есть ИГИЛ, которого поддерживают разные деструктивные силы, назовем это так. Вот что делать-то? Делать-то что? И в этой связи, повторяю, надежды на то, что Трамп разменяет Сирию на Украину, они смешные, скажу я так, хотя не до смеха.
Поэтому я очень признателен еще раз. Вот нормальный вопрос, Александр, да, который вот вопрос, он тему поднимает. И мы видим, кого назначает Трамп на разные должности. Вот я вам приведу такой пример. Ну ладно, только ленивый не написал, значит, про бешеного пса Мэттиса, который, скорее всего, будет, значит, министром обороны США. Там тоже есть проблемки, потому что по закону Соединенных Штатов Америки министром обороны может быть только человек, который 7 лет назад закончил службу. То есть гражданский 7 лет. А Мэттис, он 3 года назад там только покинул военную службу. Поэтому такие случаи были. Один такой случай был в 20 веке. Это тот самый знаменитый план Маршалла, который генерал-маршал, когда был принят специальный закон, позволявший генералу-маршалу стать министром обороны. Этот закон был принят в 1950 году. И он 1 год был министром обороны при Эйзенхауэре. Значит, сейчас, да, и Трамп говорит, нужен закон, значит закон. Значит, нужен будет закон. Значит, не так быстро Мэттис, по кличке Бешеный пес, так его свои называют, да, значит, станет министром обороны. Но этот парень, он покруче нынешнего Эштона Картера в отношении России, пожестче. Важный человек, пресс-секретарь Белого дома, знаменитая ведущая, радиоведущая Лора Ингрэм. Я думаю, про нее надо будет сделать отдельную передачу, хотя, пресс-секретарь, подумаешь, отдельная передача. То есть аналог Дмитрия Пескова, скорее всего, будет. Но Трамп хочет ее номинировать на эту историю. Значит, Лора Ингрэм, она радиоведущая, она такая консервативная, там, из республиканцев, умеренных, нормальных. Она усыновила в свое время 2 русских детей, 2 детей из России. У нее 2 детей. И когда был принят вот этот отвратительный людоедский закон по запрету усыновления, вот какие она давала интервью, найдите и прочитайте сами. Вы понимаете, да? Что она говорила про этот закон, что она говорила про позицию российских властей. Это ее личное, это личное отношение. Она же этих 2 детей, это ее дети. Возможно, скорее всего, мне говорят, на 90% она будет пресс-секретарем Трампа, президента Трампа, Белого дома. Вот вам какие люди там образовываются. Я уж не говорю там про остальных, можно смотреть, наверное, мы будем делать эту историю. То есть это будет очень тяжелая администрация. И когда мои кремлевские, хотел сказать, собутыльники не пьют ничего уже, ведут здоровый образ жизни, там все меньше и меньше. Уже как Путин бросил пить, так и они все. Как-то там не то, что алкоголика не найдешь, а просто там рюмку хватить. Когда вот эти мои кремлевские и другие контакты мне рассказывают о том, что придут прагматики, я им всем напоминаю, вот сейчас я скажу для молодых не очень известную вещь. 1980 год. Значит, просто советская пресса топила за президента, за кандидата Рейгана. Я хочу вам сказать, что был президент Картер, да, демократ, имеется в виду от демократической партии. Значит, права человека, то сё, разрядка. Обнимался с Леонидом Ильичем в Вене, с Брежневым. Потом случился Афганистан, и Картер начал вводить санкции. Это вот как раз декабрь 79-го и дальше 80-й год. И наша советская пресса во главе с газетой «Правда», телевидением, топила Картера в плохом смысле и топила за Рейгана в хорошем. Вот придут республиканцы-прагматики. Вот пришел республиканец Рейган, звездные войны, развал Советского Союза и так далее. Это и есть прагматика. Это и есть прагматика. Поймите это. Мне тут пишут, Украина и Сирия – это наше подбрюшье, пишет Павел. Хорошее у вас брюхо, Павел. Большое, обильное. Закончилась эта история. Закончилась история, что это чье-то подбрюшье. Вы просто остались в 20 веке, так же, как наши руководители во многом. И поэтому результат будет с вашим подбрюшьем нехороший, я бы сказал. А вы спросили у украинцев, они считают себя подбрюшьем России? Вы никогда не спрашивали, нет? Никогда нет? Нет? Ну, спросите. Возвращаясь, вернее, заканчивая эту тему, тут мне задан был вопрос про коррупцию Порошенко и так далее. Да, там идет политическая борьба. И там на самом деле оппозиционные партии, пророссийские, националистические, разные оппозиционные партии, да, они борются с Порошенком, скрывая его коррупционный... Так это же хорошо. Так это же только надо приветствовать.
У нас там один Навальный и осколки независимой прессы про это пишут, про коррупцию высших эшелонов власти. А там этим занимаются партии, там есть иногда прокурор, не всегда. Там те же самые родовые травмы и болячки, что в России. Единственная история заключается в том, что многоголосие, понимаете? И вот это, мне кажется, самое главное, когда есть конкуренция, в первую очередь, политическая, идеологическая, экономическая. Вот тогда, мне кажется, у Украины есть шанс. Если Украина пойдет по пути нашей, президент станет монархом, если это возможно, да, как у нас, да, и будет читать такие послания, значит, Верховная Рада будет стоя ему аплодировать, но они будут сгнивать тихо и спокойно, и загнуться. Вот самое главное, так мне кажется, извините ради бога, заключается, что в сохранении конкуренции. Поэтому Порошенко не мой президент, у меня нет украинского гражданства, но я приветствую расследование хоть по Порошенко, хоть по Трампу, хоть по Обаме, хоть по Фиону, хоть по Оланду и, конечно, по нашему руководству, включая Владимира Путина. Пишет Дмитрий Суворов, при всем уважении Харпера Ли, это ужасно. Вы знаете, ничего никому не запретят. Значит, в Соединенных Штатах Америки в том числе есть такие места, округа, графства глухие, где очень консервативные или наоборот чрезвычайно современные либеральные жители. Но есть первая поправка Конституции, свобода мнений. И я думаю, что, значит, выйдет человек из графства или откроет интернет, теперь и прочитает Харпера Ли. Я к таким вещам сейчас отношусь, знаете ли, вот с пожатием плеч. Хотя выглядит это, конечно, отвратительно, я с вами согласен. Да, книги писали в разные исторические эпохи. И запрещать книги, которые были написаны в тех исторических рамках, мне кажется, нельзя. Но вы знаете мою позицию, я и против запрета Майн кампфа, как вы помните, был. Единственное, что Майн кампф должен, конечно, как книга, возбуждающая реально ненависть и призывы, должен сопровождаться и издаваться с комментариями. Вот здесь, я считаю, было бы правильно. Издавайте Харпера Ли, убить пересмешника с комментариями. Уважаемые американские либералы, или они не либералы. Либералы — это за свободу, да, там, я не знаю, модернисты, я не знаю, сектанты, я не знаю, кто это был, но такие вещи есть. Поэтому мне кажется, что это же, кстати, отвечает на чей-то вопрос. Мне кто-то прислал про балет на льду, про «Жизнь прекрасна», который танцевали, соответственно. И опять, я уже высказывался на эту тему. Я считаю, что нет никаких запретов, в принципе, нет никаких запретов на изображение самых трагических событий в истории человека или человечества, как бы это сказать, средствами искусства. Это первая развилка, она для меня пройдена. Вы можете говорить, нет, вот есть темы, которые закрыты, это безобразие. Я знаю, что многие люди там считают, этого нельзя, этого нельзя. Я считаю, что это сектантский взгляд на вещи. Я говорил об этом и спорил об этом с Евгением Альбац, в частности, вот у нас тут в гостевой. Вот. Но моя позиция такая. Она может вам нравиться, может вам не нравится. Я знаю, что было голосование, и 60% проголосовавших считали, что будет вот так. Что вот правильно что-то запрещать. Тогда не обижайтесь, если другая часть общества потребует запретить другое. Как можно себе представить балет, там, я не знаю, балет на тему там похороны Ленина. Знаете, коммунисты бы как встали. Да? Это вопрос первой развилки. И мне кажется, что важно. И, конечно, что тут лукавить, если бы танцевала не жена Димы Пескова, Татьяна Навка, с которой мы никак не можем познакомиться. Вот, то есть, мы знакомы так, как бы она большой спортсмен, я большой журналист, скажем так, это все. То я думаю, что таких и воплей бы не было. Это вообще стыдная история тогда. Так вот, первая развилка там. А вторая развилка — это там уровень исполнения, пошлости. Как только мне сказали про антисемитизм, я сказал, кто постановщик? Илья Вербух? Кто постановщик этого танца? А кто еще, Илья, что ставил на музыку из списка Шиндлера, они танцевали? Да? Слушай, прекратите, а? Я также, вот когда в государстве Израиля запрещают Вагнера, потому что, да, я также против этого. Я также против. Понимаете? Вот это
абсолютно очевидно для меня. Вы можете, каждый из вас, принимать свои решения. И, как было сказано на Совете по культуре, не смотрите тогда. Проходите мимо. Нет, обсуждать можно все, что угодно. И мы можем дискутировать и с кем угодно на эту тему. Но дискутировать о вкусе. У вас дурной вкус. Нет, у вас дурной вкус. Нет, вот это пошло, нет, вот это пошло. Ну, я вот, знаете, вот на таком уровне даже дискутировать не согласен. Я не люблю балет, и не люблю балет на льду, я не смотрю, но вынужден был посмотреть, потому что это информационная история. На мой взгляд, это было сделано тонко, трепетно и красиво. Вот все, это мой взгляд. Ну, мой вкус, он такой, мой, а не ваш. А политический подход должен быть ровно тот, что никакие активисты в виде тех, кто требует запретить это или запретить это, нет, требовать можно. Я бы даже сказал, что можно требовать. Нельзя блокировать, нельзя ломать, нельзя заниматься вандализмом, о чем, собственно говоря, вчера и было сказано. Но теперь давайте к совету. Солженицын с комментарием. Есть издание Солженицын с комментариями, конечно. Но вы знаете, художественные произведения с комментариями, есть такие академические издания, скажем, Ильфа и Петрова. Да? Очень интересно читать. Мне интересно читать, но можно и Колобок с комментариями задавать. Есть дискуссии вокруг Солженицына, это замечательно. Есть люди, которые писали о Солженицыне просто карикатурно. Я вам напомню, Войнович, например. Не просто там, я не читал, но считаю. Вот карикатура была. Значит, замечательный Солженицын, замечательная карикатура. В этом смысле говорить о том, что Солженицын святой, его нельзя критиковать, его книги нельзя разбирать, или балет на льду, и этот танец, который был, нельзя скритиковать, нельзя разбирать, можно и нужно. И то же самое, то, что касается истории. Это я опять возвращаюсь там, к 28 панфиловцам. Да? Мифы имеют право на существование. По мифам можно снимать фильмы и писать картины, но мифы не заменяют фактов. Мифы просто не заменяют фактов. И творцы мифов, которые говорят, а вот факты не надо. Нет, надо. Вот когда мне закончится красивой картиной, я пойду и посмотрю подвиги Геракла. А когда мне захочется правды, я возьму книгу Асмуса «История Древней Греции» и буду ее читать. Но я должен и фильм смотреть, и книгу читать. Вот и вся история. И разбирать, конечно, фильм на предмет правдоподобности. Знаете, моя любимая история, я ее рассказывал, многие слушатели помнят, в свое время было, я учился на первом курсе вечернего отделения ИСТФАКа педагогического, и вышел фильм «300 спартанцев». Не вот этот комикс-фильм, а старый фильм «300 спартанцев». И у нас был преподаватель-зверь по фамилии Ильинская. Она никогда первый зачет вечерникам никогда не ставила. Ну, и к ней надо было ходить 2 раза минимум. Ну, потому что понятно, что мы раздолбаи, разгильдяи, да, вечерники. И она сказала: кто в этом фильме найдет там, не помню сколько, 10 ошибок, 11 ошибок, исторических, не совпадающих с эпохой, тот, значит, получит зачет автоматически. Дальше ушлые первокурсники, а вечерники там в основном-то были не мы, хлипкие студенты, которые полбалла не добрали до поступления, а там мужики-майоры, которым нужно было высшее образование, чтобы стать вот полковниками, условно говоря. Делаем следующее. В кинотеатре «Горизонт» в Москве есть, напротив нашего института. Снимаем в субботу дневной сеанс. Целиком выкупаем. Как сейчас помню, 38 рублей 30 копеек. Потому что деньги собирал. По 10 копеек. Детский сеанс, можно сказать. Вот целиком выкупили зал, договорились с киномехаником о том, что при свете это будет. То есть в зале был свет. Мы все пришли с блокнотами, естественно. Ну, были там у нас любители Древней Греции, да, остальные. Вот, все стали смотреть фильм и говорили: о, ребята, флейта не та, флейта не та. У них не было тогда вот таких флейт. И писали: флейта не та. В общем, весь наш курс получил зачет. Это уникальная история ИСТФАКа МГПИ в 1973 году. Зимняя сессия, как сейчас помню. Поэтому, ну и что? Ну да, флейта не та.
И оружие, может быть, не то, и щиты были другой формы. Это мифология, и она прекрасна, как любая сказка. И ее надо смотреть. Очень жалко, кстати, что люди не ходят, а высказывают свою точку зрения, я имею в виду по панфиловцам, да, не ходят, не смотрят. Если нам сказали заранее, это миф, ну вот и относитесь к этому как к мифу. Что с этим спорить? В этой связи очень хочу вам сказать, что я был совершенно потрясен вчерашним Советом по культуре. А вот теперь, внимание, благодарность пресс-секретарю президента Российской Федерации Дмитрию Сергеевичу, хотел сказать Пескову, правильно, Пескову, хотел сказать Медведеву, Пескову. За что? Значит, в тот же день, когда прошло это заседание, была повешена расшифровка на сайт и добавлено аудио и видео полностью заседания этого Совета. И я сейчас хочу вам дать возможность послушать полный кусочек дискуссии между нашим очень большим режиссером Александром Николаевичем Сокуровым и Владимиром Путиным по поводу дела Олега Сенцова. Я хочу, чтобы вы послушали полностью, а потом скажу вам, на что это меня навело. Итак, вчерашний совет, дискуссия, Владимир Путин, оно начинал говорить, конечно, Александр Николаевич Сокуров. У меня есть сердечная просьба к вам, Владимир Владимирович, как у гражданина России, как у режиссера. Давайте решим проблему Олега Сенцова. 20 лет, украинский режиссер, 20 лет лагерей. В северном лагере сидит парень. Мне стыдно, что мы до сих пор не можем решить эту проблему. Умоляю вас, найдите решение этой проблемы. Это невозможно. Режиссер, он должен со мной сражаться, не знаю, на кинофестивалях, если у него другая, в том числе политическая точка зрения. Но не сидя в нашей арктической, практически на севере тюрьме. Обидно и горько, что я вот вынужден об этом говорить. Извините, если что-то не так. Спасибо. Начнем с последнего. По поводу Сенцова. Мы должны исходить из того, что мы живем в правовом государстве. И вопросы такого рода, конечно, должны решаться судебной системой. Что касается его творчества, то он осужден не за творчество, а за то, что он взял на себя совершенно другие функции, как утверждают органы следствия и суда, а именно фактически посвятил свою жизнь террористической деятельности. Владимир Владимирович, это же очень тяжелейшая политическая коллизия была. Разве простой человек, просто так, эмоциональный, молодой, простой человек, разве он может понять сложность, хитросплетение и сложности политического момента? Дело совершенно не в его позиции. Дело совершенно не в том, что он думает по поводу событий, которые произошли в Крыму. Дело в его намерениях и в подготовке противоправных действий, в результате которых могли пострадать наши с вами граждане. Владимир Владимирович, по-русски, по-христиански, милосердие выше справедливости. По-русски и по-христиански милосердие выше справедливости. Мы действовать в этой ситуации не сможем без решения суда. Решение суда состоялось, да, есть определенные правила и нормы, которыми мы можем воспользоваться, но для этого нужно, чтобы созрели соответствующие условия. Помогите. Повторяю еще раз, никто его не осуждал за его взгляды, за его позицию. Осуждение произошло за его намерение совершать действия, которые законом относятся фактически к действиям террористического характера и которые могли повлечь за собой тяжелейшие последствия для наших граждан. Вот в этом дело, а не в его какой-то позиции. На позицию все имеют право, и никто за это его бы не осуждал. Только в этом, поверьте мне, только в этом дело. Там есть и другие фигуранты, и вы знаете, что их сейчас время от времени там отлавливают,
Вот в этом проблема. Смертей нет, на нем смертей нет, нет гибели. И я уверен, что этого не произошло. Слава Богу, что нет, но могли быть, если бы ему позволили осуществить его намерения. В этом проблема. Совершенно не в том, Александр Николаевич, что он как-то думал иначе, чем мы с вами по этой теме. Совершенно не в этом. Но, тем не менее, спасибо, что вы обратили на это внимание. Знаю, что это вопрос чувствительный, и буду иметь это в виду. Ну, вот это отрывок дискуссии, который был вчера на Совете по культуре, сразу хочу сказать, полностью вся стенограмма Совета на сайте Эхо, весь видео, аудио на сайте Эхо. Этот отрывок тоже на сайте Эхо, если вы на слух плохо восприняли, можете прочитать и там твитнуть, расшарить и так далее. Что в этой истории, как мне кажется, важным, и я на этом хотел бы остановиться. Я не очень хорошо знаю кейс Сенцова, да, подробно, но теперь я им буду заниматься еще более подробно. Да? Я как-то, естественно, занимался. Я понял, что главная история этого кейса, одна из главных историй, заключается в том, что Сенцов говорит, что я действовал на украинской земле, украинский гражданин, а ему говорят, нет, ты действовал на российской земле, российский гражданин. Он говорит, я не принимал вашего гражданства, это моя земля, я там родился. Да? Вы можете меня записывать куда хотите. Это юридическая составляющая, и, собственно говоря, все апелляции к тому, что у Сенцова было, как бы сказать, без его согласия и не по праву рождения получено российское гражданство, записано и все, когда Крым присоединили. Да, это вот такая юридическая составляющая, это то, что идет, как я понимаю, в Европейский суд по правам человека. История в другом. Вот, послушайте, я, поскольку на подобных совещаниях, таких, правда, не под камерой, я бывал, то я знаю, насколько Путин ненавидит, когда его перебивают. Вот ты можешь что угодно ему говорить в лицо на таких совещаниях, где нет, правда, телекамер, ты можешь высказывать свою точку зрения, вот как я вам сейчас высказывал, там, по Украине, предположим. Говоришь, потом он начинает тебе отвечать или возражать, если хочет, и ты пытаешься его, как Сакуров, перебить, он говорит, я вас перебивал, Алексей? Дайте мне сказать, пожалуйста, так жестко. Здесь мы видим, как 4 раза... Да, 4 раза. Зная это, Андрей Николаевич Сакуров это знает очень хорошо. Очень хорошо. Так вот, он 4 раза его перебивает и говорит, милосердие выше справедливости. Он никого не убивал. Он показывает, что парня посадили за намерение. То есть он ничего не сделал. За намерение. Но он даже не про это говорит. Он говорит про милосердие. И тут вот старый такой спор у меня с этой президентской администрацией. У нас в Конституции президент имеет право помилования. При этом там были приняты указы, постановления. Они все равно ниже Конституции. Они все равно ниже Конституции. Президент, вот он проснулся, хорошее настроение, знаете, как Анна Иоанновна, от хорошей погоды. Это записано в Конституции. Президент не связан ничем вообще. Это единственный вопрос, где президент не связан никакими условностями. И никакие там дополнительно принятые указы, законы, Конституция прямого действия. Это может только президент. Никакие не ФСИНы, никакие не губернаторы, никакая не администрация президента. Только так. И, конечно, в этом есть история, которую надо копать, потому что именно Олег Сенцов, который был оговорен, судя по всему, потому что его осуждение основывается на показаниям 2 людей, один из которых признал, что он сделал это под давлением и под пытками. На суде отказался. Вот слово против слова. И 20 лет лагерей, замечу, за намерение. Не за совершение, у нас за теракт дают меньше, 12 дают, да? 20 лет лагерей. За то, что не сломался, это все понятно. Не знаю, что там было, это надо смотреть. Еще раз я займусь этим кейсом. Хотя я вам должен сказать, что история была ровно такая же. У адвокатов была подписка о неразглашении. Обвиняемый не мог говорить, да, говорили только вот те люди, которые вели следствие. И мы видим, что понятно, что у президента была справка, что он очень хорошо знает это дело, видите, он там как бы подробно говорил, но президент все время оговаривался, он говорил, да, намерение, и что он фактически, заметьте, не юридически, фактически готовился к совершению теракта. Фактически, в суде не доказано, что ли, не юридически. Поэтому мне кажется, что эта история не закончена. И я просто могу только поражаться
Александру Николаевичу, я давно не слышал, чтобы так разговаривали по теме, которая для Путина очень болезненная. Ну, это было видно. Вы посмотрите, у нас видео стоит. Он сначала не понимает, и камера его показывает, он поджал губы. Потом он дернул щекой. Ну, видно, особенно когда перебивает, было видно. Ну, посмотрите сами, что я буду вам пересказывать видео. И я думаю, что Александр Николаевич, помните, там у Пушкина милость к падшим призывал. Давайте представим себе, что да, давайте поверим, что да, в результате каких-то действий у Сенцова были намерения, которые он осужден по статье формально, да, но есть милосердие. И, конечно, история, что давайте по-христиански, это здесь мы не будем по-христиански, это, конечно, круто от Владимира Владимировича было. Да. То есть здесь мы христиане, а здесь мы не христиане. То есть христианство – это инструмент, а не состояние души. То есть, ну, не христианство, вообще религия. Это такая для меня была... Я просто Путина знал, который всегда апеллировал вот в разговорах, он как раз вот христианским ценностям апеллировал, как к традиции России. Но только-только поставить князя Владимира, только-только поставить князя Владимира, говорит, мы тут по-христиански не можем. Вот Сергей из Тюмени пишет, Сокурову деться было некуда, перебивал. А почему некуда деться? Наоборот, попроси здание театра. Что тебе Сенцов? Что такое деться было некуда? Что ты просишь за какого-то Сенцова? Он тебе кто, сын? Здание театра, там просили, почитайте. Такой дворец, сякой дворец, ставки, тарифы. Что там у Путина еще просили? Почему Сокурову Сергей из Тюмени деться было некуда? Наоборот. Все наоборот, вы неправильно поняли. Ну ладно, спасибо большое.